Когда мы смотрим на картину, первое, на что реагирует глаз, это цвет. Еще до того, как мы поняли сюжет и разглядели детали, сочетание цветов уже вызывают у нас определенные чувства и ассоциации. В прошлом выпуске мы говорили о символизме цветов. Сегодня пойдем дальше. Поговорим о сочетании цветов в западной живописи, а именно о том, что называют колористикой или цветовой схемой. В этом выпуске я познакомлю вас с самым базовым и распространенным сочетанием цветов. Не стоит недооценивать эти знания, ведь они способны мгновенно поднять ваш уровень понимания мирового искусства, а еще очень применимы в повседневной жизни. Если вас вдохновляет творчество и искусство, тогда подписывайтесь на наш канал и обязательно напишите в комментариях, какие темы вам интересны. Я создаю выпуски на основе ваших идей. Самый распространенный способ сочетания цветов в западной живописи – это использование контрастных цветов. Контрастным называют цвет с большой разницей в цветовом тоне. Чем больше эта разница, тем сильнее эффект. Если взять цветовой круг, то это будут те цвета, угол между которыми составляет 180 градусов. В этом случае контраст максимален. Чем меньше угол, тем ближе оттенки друг к другу и тем слабее контраст. Когда художник использует контрастные цвета, у него по сути одна цель – усилить визуальное воздействие картины. Среди всех цветов выделяются три пары с самым сильным контрастом – красный и зеленый, желтый и фиолетовый, синий и оранжевый. Почему именно эти пары самые контрастные? В одном из своих выпусков я уже это объясняла, но, возможно, кто-то его пропустил, поэтому кратко повторим. Мы знаем, что в живописи есть три особенных цвета. С их помощью можно смешать любые другие цвета, но сами они не могут быть получены путем смешивания. Это красный, желтый и синий. Если мы смешаем их попарно в равных пропорциях, мы получим вторичные цвета – оранжевый, зеленый и фиолетовый. Основные цвета – это база колористики. Когда мы ставим рядом основной цвет и вторичный цвет, который получен из двух основных, возникает невероятно резкий и броский контраст. Именно поэтому пары красный-зеленый, желтый фиолетовый и синий-оранжевый считаются классическими парами дополнительных цветов. Для начала рассмотрим красный и зеленый. Это, пожалуй, самая знаменитая пара среди всех контрастов. Принцип «красному цветку нужна зеленая листва» известен каждому. Все чувствуют, насколько броско выглядят эти два цвета рядом. Поэтому красный и зеленый стали основой народного искусства. Из-за повсеместного использования даже возник стереотип об их вульгарности или чрезмерной яркости. Но всегда ли сочетание красного и зеленого выглядит грубовато? Вовсе нет. В руках великих мастеров эта народная палитра может выглядеть благородно и эстетично. Рафаэль, которого называли принцем живописи, особенно любил это сочетание. Возьмем, к примеру, его портрет папы Юлия II. Контрастные цвета создают напряжение. Они не дают глазу скучать и заставляют постоянно переключаться между красным и зеленым. В этой работе Рафаэля и без того сильная светотень дополнена масштабным контрастом красного и зеленого. Это делает картину максимально притягательной для глаза. В более сложных сюжетах контрастные цвета помогают выделить фокус повествования и подчеркнуть визуальный центр композиции. Посмотрите на полотно Лоуренса Аль-Матадемы «Провозглашение Клавдия императором». Здесь изображен момент после убийства претарианцами тирана Калигулы. Дядя императора Клавдий, насмерть перепуганный, прятался за занавесом, но от страха нечаянно выдал себя. Когда претарианцы сорвали занавес, они внезапно провозгласили его императором. Контраст больших пятен красного и зеленого здесь идеально подчеркивает драматизм момента.
Помимо крупных цветовых пятен, часто встречается использование контрастных цветов в виде мелких акцентов. Например, на этой картине преобладают красные тона. Как я упоминала в предыдущем выпуске, красный в современной живописи часто передает сексуальное напряжение. Если бы здесь использовали огромные площади зеленого, это разрушило бы атмосферу интимности. Поэтому художник лишь слегка расставил зеленые штрихи на красном фоне. Это усиливает визуальный эффект, не ломая общее настроение. Тот же прием, но с обратной пропорцией, мы видим в «Святой Цицилии» Уотерхауса. Здесь зеленый доминирует, создавая покой, а маленькие красные акценты лишь добавляют выразительности. Если же вы хотите использовать большие площади красного и зеленого, не бойтесь чрезмерной резкости. Можно приглушить тона. Для этого можно сблизить оттенки на цветовом круге или добавить белил, сделав цвета нежными и пастельными. Пара синего и оранжевого часто встречается в природе, хотя объектов с чисто синим или оранжевым цветом не так много. Небо, море и земля под определенным освещением приобретают именно эти оттенки. Поэтому такое сочетание – классика пейзажной живописи. Вспомним работу Мане «Впечатление. Восходящее солнце». Но мы не увидим здесь открытых кричащих цветов. Мане использует особый прием – он смягчает контраст. Если я хочу сделать синий менее кричащим, я добавлю в него немного оранжевого и наоборот. Это делает палитру мягче и одновременно сложнее. Такой серый цвет, полученный путем смешивания контрастов, выглядит очень изысканно. Его часто называют интеллектуальным или благородным серым. Именно так работал Клод Моне. В его синих тонах много оранжевого, а в оранжевых – синего. Это создает ощущение мерцающего утреннего света. Похожие приемы мы видим у Уильяма Тернера. Когда этот момент доводят до абсолюта, получается стиль Джорджо Моранди. Чтобы приглушить цвета, он сближал оттенки, добавляя белила и смешивал контрасты. Его натюрморты кажутся покрытыми слоем пыли. Вы видите, что цвета все еще контрастируют друг с другом, но этот контраст сведен к минимуму, что создает его уникальный стиль. Еще один пример – «Лучник» немецкого художника Макса Ноненбруха. Здесь синий и оранжевый превращены в изысканные серые оттенки. Резкий контраст сменился тонким созвучием. Хотя визуальный удар смягчен, ритмика цветов сохраняется, придавая картине чистоту, прозрачность и элегантность. Этот художник – мастер подобной палитры. А в работе Уильяма Холмана Ханта «Майское утро на башне Магдалины» контраст смягчен путем использования родственных, менее полярных оттенков, что делает картину яркой, но гармоничной. Конечно, встречается и высокая насыщенность этих цветов. На картине «Арабские ночи» Бенджамина Констана синий и оранжевый работают на полную мощь. Белая стена на фоне темно-синего ночного неба придает композиции плоскостную графичность и одновременно усиливает светотеневой контраст. Оранжевый ковер на переднем плане здесь ключевой акцент, который задает ритм всей работе. Контрастные цвета также отлично служат для разделения планов. Густав Климт в своей работе «Березовая роща» использовал цветовой контраст там, где яркость, светлота объектов почти одинакова. Если перевести эту картину в черно-белый режим, стволы деревьев и земля сольются. Чтобы разделить их, художник намеренно усилил цветовую разницу между синими и оранжевыми нюансами. Напоследок поговорим о желтом и фиолетовом. Большинство людей связывают это сочетание с ночью. Луна кажется нам желтой,
а ночное небо, освещенное ее светом, приобретает глубокие пурпурные и фиолетовые оттенки. Ночь – время снов и возвышенных раздумий. Поэтому сочетание желтого и фиолетового, помимо силы контраста, часто несет в себе атмосферу мечты и поэзии. Вспомните мастера романтического пейзажа Ивана Айвазовского и его Галатскую башню в лунном свете. Золотая дорожка на воде окружена густыми фиолетовыми тенями порта и темно-сиреневым небом. Это выглядит эффектно, но при этом спокойно и гармонично. Это уникальная черта пары желтый-фиолетовый. Даже при сильном контрасте она не кажется вульгарной или шумной. В ней всегда есть нотка светлой печали. Одной из моих любимых работ в этой гамме является «Закат» мастера символизма Альфонса Осбора. Здесь художник мастерски выстраивает визуальный маршрут. Желтый цвет очень насыщенный, а фиолетовый приглушен. Поскольку человеческий глаз всегда тянется к более насыщенному цвету, мы невольно провожаем взглядом уходящее солнце, так же, как и фигуры на картине. Это создает эффект полного погружения. Работа Уильяма Холмана Ханта «Козел отпущения» показывает другой пример. Маленькое пятно желто-фиолетового контраста добавляет поэтичности, не перетягивая на себя все внимание. Давайте подведем итог. Как использовать контрастные цвета? Крупными пятнами или мелкими акцентами, насыщенно или через благородный серый, на главном герое или на фоне. Все зависит от того, что именно хочет выразить автор. Ведь живопись – это язык. Все технические приемы служат одной цели – высказыванию. У этой дисциплины есть своя грамматика, но в искусстве нет абсолютных законов, и именно в этом заключается его главная прелесть. На сегодня все. Переходите на наш сайт vogpassage.com. Там вас ждут бесплатные уроки искусства, фоновая музыка и возможность скачать мировые шедевры в высоком качестве для декора интерьера. Также вы можете забронировать наш бутик-отель, отправиться в арт-путешествие или заказать сессию в студии, чтобы творить вместе. И подписывайтесь на наш Инстаграм и Телеграм. Все ссылки в описании. Жду вас там.